Всем привет, меня зовут Дмитрий и вновь наш канал Печь Обзор с вами. Сегодняшним поводом для нашего видеообзора стал очень известный испанский производитель каминного и печного оборудования – компания Fairlux. Почему нас с вами должен заинтересовать такой производитель, как Fairlux? Ну, во-первых, более 20 лет уже компания Fairlux производит каминное и печное оборудование в Европе. Ну и сегодня имеет уже 3 чугунолитейных завода, 2 из которых находятся в Испании и один недавно открылся в Сербии. Сейчас мы находимся в компании Домотехника, рядом со стендом, на котором происходит тестирование каминного и печного оборудования. Для чего же нужен этот самый стенд? Ну, во-первых, на нем эксплуатируют все то каминное или печное оборудование, которое вот-вот поступит в продажу. Зачем это нужно? Конечно же, его исследуют. Все специалисты компании Домотехника, которые связаны с печным или каминным оборудованием, они обязательно протапливают модели, чтобы у них сложилось определенное мнение. Во-вторых, мы, проект Печь Обзор, очень часто также эксплуатируем печное и каминное оборудование и для вас снимаем специально обзоры. И как раз таки вот на этом стенде мы все это чаще всего и делаем. Ну что ж, дорогие друзья, а сегодня мы хотим вас, как я уже сказал, познакомить с очень известным испанским производителем. Это компания Fairlux. И в нашем обзоре участвует печь под названием Lava. Дорогие друзья, вот перед нами печь Lava производителя Fairlux во всей своей красе. Первое, что хочется отметить, это интересное дизайнерское решение. Это красивый узор. Он не навязчивый, но узор присутствует. И это действительно очень здорово. Он присутствует как по бокам печи, так и вот на фронтальной, ее, так сказать, фасадной части. Что мы еще можем с вами видеть? Во-первых, печь выполнена вся из чугуна, причем не простого, а высокопрочного сфероидного чугуна. Мы также можем видеть обзорное витрокерамическое стекло, которое сделано в Японии. Также мы можем с вами наблюдать очень мощные, хорошие, добротные ручки, которые выполнены из очень толстой стали. Это значит, что эти ручки не отломаются со времени, и, соответственно, очень здорово это сделано. Также мы можем видеть, что дизайн печи все-таки с уклоном в винтаж сделан. Сейчас это достаточно модно, и многие люди этим интересуются. Стоит отметить, что чугун покрыт специальной жаростойкой французской краской, которая имеет очень интересную особенность. С каждой новой протопкой краска ни в коем случае не будет стареть, а наоборот, с повышением многократным температур она еще больше кристаллизируется, становится все более прочной. Соответственно, со временем с ней ничего не произойдет, а даже через несколько лет печь будет выглядеть как новая. На фронтальной части также, кроме всего прочего, мы можем увидеть вот такой специальный контроллер, который позволяет регулировать воздух на первичное горение. Он выполнен в такой круглой форме. Как раз таки вот это и есть те винтажные элементы, которые, нам намекают под старину. Именно ранее, 60-70 лет тому назад, как раз таки все вот регуляторы, они были очень простенькие, но были вот такой вот формы. Кроме этого, мы можем видеть с вами рычаг, который позволяет нам осуществлять функцию принудительный сброс золы. Это очень полезная функция. Кроме того, мы можем сверху с вами видеть тоже регулятор, который позволяет нам активировать, включать функцию чистое стекло. И этот регулятор непростой, он имеет еще дополнительный такой функционал в виде вот зажима, то есть мы можем фиксировать его для большей герметизации, то есть эта топка действительно очень, печь очень является герметичной, и это очень важно, когда мы ее затопим. Это вы вместе с нами увидите. На задней стенке печи также у нас есть специальный рычажок, с помощью которого мы можем включать или выключать непосредственно подачу воздуха на вторичное так называемое горение. Только оно осуществляется уже не через низ, а через специальную двухступенчатую перфорированную пластину, которая у нас находится сразу под дефлектором. Для чего это нужно и как это работает? Воздух поступает у нас непосредственно с задней части печи, но стоит отметить, что задняя стенка печи, она внутри полая. И воздух, как раз таки, когда в нее внутрь попадает, он нагревается и уже нагретым как раз таки из этой перфорированной пластины выходит. Этим самым печь достигает действительно очень хорошего коэффициента полезного действия, позволяет нам не только лучше отопить помещение, но также и сэкономить дровяной ресурс.
Также хочется отметить одно интересное функциональное решение в виде внешней шиберной задвижки, которая благодаря специальному пружинному механизму может устанавливаться в положении не только открыто или закрыто, но и на какие-то промежуточные показатели. То есть вы можете ее открыть на 20, 30, 40% и так далее. Мне кажется, в быту эта функция и наличие вот такого элемента очень пригодится. Печь оснащена полноценной варочной панелью, которая также имеет в своем арсенале съемный варочный блин. Вот так он выглядит. Его, во-первых, если что, можно поменять, а во-вторых, он выполняет функцию снятия, так сказать, теплового напряжения во время приготовления пищи на вот этой самой печи. Данная модель печи имеет возможность подключения дымохода как с задней части, так и с верхней, как вот непосредственно сейчас. Когда мы открываем дверцу топочной камеры, то мы понимаем, что, во-первых, она открывается на 180 градусов, и это является очень таким удобным и практичным решением, потому что, когда мы будем производить манипуляцию, закладку дров или розжига нашей печи, дверца не будет нам мешать. Также мы можем с вами наблюдать наличие каминного быка. Штука действительно полезная. Например, какая-то дровишка из топочной камеры во время эксплуатации печи может случайно облокотиться на стекло и начать его коптить. В данном случае вот такой элемент является некой преградой. На задней стенке мы можем наблюдать надпись Fairlux. Это в некотором смысле такой инициал, который подтверждает, что данная печь настоящая, а не подделка. Также стоит отметить, что печь внутри футируется также чугуном, то есть в некотором смысле, если говорить, то чугун тут в два слоя. То есть первый слой чугуна — это внешняя составляющая, то есть некий каркас печи, и внутри также установлены чугунные пластины, что также придает прочности нашей печи. И самое интересное, что эти пластины, если что, можно заменить на новые. Сверху мы можем с вами наблюдать дефлектор и вот эту самую двухступенчатую перфорированную пластину, которая будет осуществлять вторичный дожиг. Ну что ж, пришло время нам поговорить о зольном отсеке, соответственно. Что мы имеем тут? Во-первых, зольная дверца также открывается на 180 градусов, но это уже без комментариев. Понятно, что это удобно. Зольник очень большой, вместительный, но я думаю, не так часто вам придется его очищать. Я думаю, даже не раз в месяц, возможно. Вот, но, собственно, как раз таки здесь и происходит первичный дожиг. Вот отсюда поступает первичный воздух на горение. Но, в принципе, и, наверное, все, что хотелось мне сказать из теории. Пришло время нам перейти к практическим элементам. И сейчас мы разожжем нашу сегодняшнюю печь Lava производителя Fairlux. Сейчас мы немного потушим свет, чтобы действительно огонь был настоящим, чтобы огонь был естественным. Итак, господа, сейчас мы попробуем перевести печь в режим длительного горения, в режим экономии дров. То есть в таком режиме наша печь может работать не 1, не 2, не 3 часа. И это мы сделаем следующим образом. Ну, господа, мы полностью потушили огонь фактически. Мы видим, что как раз таки на вот нашей многоступенчатой перфорированной пластины языки пламени есть. И сейчас печь находится в режиме максимальной экономии дровяного ресурса. Вот в таком вот режиме печь можно оставить и лечь спать, соответственно. И утром просто вот так вот открыть все задвижечки и подбросить новые дрова. Дорогие друзья, печь Lava производителя Fairlux очень красиво горит у меня за спиной. И мы действительно рады, что сегодня получился
хороший, добротный обзор, красивый и, я надеюсь, эффектный. Мы сегодня дотронулись до чего-то нового, и это не может не радовать. Большое спасибо, что вы нас продолжаете смотреть, смотрите нас и далее. Обязательно под этим видео оставляйте свои комментарии с вопросами, мы обязательно на них ответим. Ну что ж, с вами был Дмитрий, наш оператор Сергей. Не забывайте подписываться на наш канал и всем пока!